А сейчас мы узнаем, сколько реально длится по времени ремонт квартиры в новостройке. Маргарита, квартира 45 квадратов. Сколько займет ремонт по времени? 2,5 месяца, и все готово. А если квартира 65 квадратных метров, сколько по времени займет ремонт? За 3 месяца под ключ. А что у нас по срокам для 90 квадратных метров? 3,5 месяца, даже если проект сложный. Ну а для 150 квадратов 4 месяца, и все будет качественно и без спешки.